Вчера слушал передачу по Норвегии. Там Рубиаш вызывал их премьер-министра и требует, чтобы 5% увеличили расходы на содержание армии. Норвежцы сказали, что до 5% мы не будем увеличивать содержание армии, мы эти все излишки денег будем направлять только одной стране, Украине. Потому что ей надо, и <coughs> это будут деньги по назначению. Низким поку. Всегда должны понять, что когда вы орете Левачу, вы должны понимать, что нас сейчас Левачу и спасает. Не Корчинские, вот эти христиане правые. Христиане правые нас хотят задушить. А эмпатичная левачу. Потому что идея левача это услышать ну, самого бедного и самого ободранного. Слушал там передачу и выступал Роман Скрипин. Я говорит, вот это люди, но ну, он живет на границе с, с Румынией. <клёх> ну как он самый такой патриотичный пацан, то убежал ну, в Ворохту. <клёх> там недалеко. Если россияне к Карпатам будет подходить, то можно сюда, через дорогу перебежать. И ты уже в странах ЕС. Мне кажется, патриот вообще должен жить ну, минимум сейчас по Ваграде, а не на границе с Румынией. И он говорит, приехал в Киев, и люди игнорируют тревогу. И у него просто ворох и тревог мало. У меня тревог, я посчитал, у меня как-то был день 21 тревога и 4 обстрела. У меня обстрелы идут, например, ну, вчера был пол 12 ночи. Куда бежать? Куда бежать? Сколько бежать? Ну, с утра до вечера с ума сойти. Поэтому я раздеваю, снимаю трусы, снимаю футболку и ложусь спать. Завалит, завалит, все. Дети вчера играли в 6 часов вечера в футбол, потому что у нас потеплело, а их вчера убило. Но я всегда, ну, их столько этих много тревог просто, что уже бежать некуда. Так ты просто быстро с ума сойдешь. Лучше от этого абстрагироваться. Но я всегда обожаю этих патриотов. У него вчера была передача <клёх>, Иванов, Петров и э, Роман Скрипин. Роман Скрипин мега патриот. Но он самый заклятый патриот. Живет на границе с Румынией. <клёх> а Володя Петров <клёх> 10 лет прославлял русский православный мир здесь. Сейчас тоже бендеровец бандеровец Я Петрова раньше вообще не мог видеть. Я думал, если я его где-то встречу, я ему точно опять так там. И как надо быстро преобразовывать. Ну, криворожане, видно, умеют. Я ж помню те сцены, когда Парасюка снимали, 8 охранников Юкова. Это ж уродец этого Ахметова. Без очков стоит. И Поросюк говорит, иди сюда, поближе, дай я тебе пятак дам с носаря.